Я приветствую вас, дорогие друзья, уважаемые гости и подписчики моего канала. Спасибо большое за то, что вы вместе. Здесь под каждым видео пишите комментарии, обсуждаете все происходящее. Геннадий Балашов прямо сейчас со мной на связи. Геннадий Викторович, здравствуйте. Приветствую. Геннадий Викторович, неимоверное событие разворачивается в Украине. И не только войной единой, как говорится, хотя не без военного участия. Коломойского обстригли СНБО, Совет нацбезопасности и обороны, национализировал контрольный пакет акций, не Коломойского одного, но, скажем так, Укрнафта теперь под контролем государства. И очень интересная формулировка. Вот все это до тех пор, пока военное положение. Вот пока война, мы забрали, отдадим позже. Что вы думаете, насколько это резонансное решение принято именно сейчас, соответствует вызовам? Понимаешь, когда мы смотрим на Украину с точки зрения времени, 150 лет все-таки, да, 150 лет война. Первая мировая война на территории Украины, Вторая мировая война на территории Украины и Третья мировая война развернулась на территории Украины. И горячая, и энергетическая, и разрушительная, и террористическая, все здесь. Но в этих всех войнах прослеживается интересная закономерность. Все время забирают собственность. То есть, что в октябре забирали собственность, что после войны, когда люди там в чемоданах попритаскивали и забирали собственность. И сейчас забирают собственность. И получается, что на территории Украины, я когда анализирую, а чего Украина подверглась нападению и опять война? Потому что население бедное, потому что капиталы не передаются следующим поколениям. И Коломойский – это яркий пример того, как капиталы он не в состоянии передать своим детям. Все капиталы сейчас там или там арестованы. То же самое Фирташ сидит. Он не может передать газовую трубу детям. Они все, этот олигархат, не в состоянии передать своим детям капиталы. А соответственно, на этой территории капиталисты настоящие, которые из поколения в поколение передают капиталы, и на них держатся такие государства, как Соединенные Штаты Америки или европейцы, потому что на самом деле этот класс богатых, перетаск капитала, он их концентрирует, и он может их продвигать дальше, уже обучая следующее поколение и создавая настоящее богатство страны. Потому что у нас, как только человек разбогател, он бежит с территории Украины. Вот сейчас бедство трудовых ресурсов. Сейчас бегство айтишников. Сейчас бегство всех с этой территории не только потому, что война, а потому, что государство. Такое, как оно есть. И государство подсовывает населению суррогат. Он заключается в следующем. Когда трудно, мы начинаем рубить богатых. Давайте конфисковывать, забирать, законно, незаконно. Народу это нравится. На всех станциях, во всех радиопередачах обсуждается тема Коломойского, как у него забрали. Да у него давно уже все забрали. Он теперь уже давно ходит только по судам. В лучшем случае ест суп в своем там закарпатском Куршавеле. Все. Олигархат весь сдох. И надо обсуждать, а как допустило государство, что вообще олигархат был. И надо обсуждать то, а насколько нынешнее правительство и нынешний президент отличает от правительства и президента Кучмы. Потому что за 30 лет суть государства не изменилась. Как только кто-то зарабатывает деньги, приходит прокуратура. Приходит, а сейчас именем войны приходит РНБО. И это плохо сказывается на будущем, потому что из Украины, еще раз повторю, весь производительный класс валит. И глядя на дело Коломойского, и глядя на дело Балашова, и глядя на все дела, которые разворачивает сегодня недееспособное государство. Потому что выяснилось, что государство за 30 лет не накопило оружие, не создало производительный класс, оно создало отличную налоговую инспекцию, оно отлично создало коррупционные схемы, на которых сидел Коломойский, Фирташ, и Ахметов, и Пинчук, и все остальные. Они отлично жили с государством. И бизнесмены, которые питались от государственных предприятий. И сейчас у них все это забирают, схлопывается. Схлопывается их будущее их детей. Поэтому с этой территории продолжают валить люди.
Но государство отвлекает их. Смотри, мы одного после второго, как хорошо стало жить. А давай зададимся вопросом, ну и что тебе? Ну, забрали у Коломойского проценты акций вот этого нефтеперерабатывающего. Ну, у Фирташа сидит в Австрии под высылкой. Ну, проблема в том, что на Украине не остается капитала. И что вот это НАК «Нафтогаз», он остается государственной собственностью. И что государство отобрало тот же банк у Коломойского, и оно его не продало на свободном рынке. То есть оно не дало сюда войти другим банкам, частным. Оно не развивает частный банк. Так же, как и с этой промышленностью. Они забрали это у Коломойского проценты, но государству. То есть выгодополучатель теперь будет государство, государственный чиновник. А мы же видим, вот буквально свежее, а кто у нас государственные чиновники? Кто в 6 чемоданах вывозит деньги? Жена замминистра МВД. Где находится глава Национального банка Шевченко, ограбивший государственный Газбанк в Вене? А где все эти монахские патриоты? В Вене с капиталом, потому что они все туда повывозили капиталы. Где будут дети Коломойского? Где-то в мире болтаться с капиталом. А где дети Ющенко? Да и я тоже учу здесь детей, и мои бы дети, возможно, вернулись бы. Но кто в здравом уме поедет из Америки, из Канады, из Европы в Украину, задавленную налогами с этой безумной государственной собственностью? Сейчас война четко поставила вопрос, а насколько Украина отбежала далеко от Советского Союза? И не возвращается ли она туда? Если мы видим, что россияне туда семимильными шагами идут, у них будет и закрытая территория, и все национализировано, и они будут за железным занавесом жить. Но насколько Украина отбежала от Советского Союза? Потому что если суть перехода к рыночной экономике – это разгосударствление, то есть государственные предприятия должны исчезнуть и частный бизнес процветать, происходит регресс. Сегодня вот у олигархов забирают, у людей забирают, и все национализация. И, к сожалению, этому аплодируют. Оно развлекается этим. Люди любят, когда казнят королей. Вот они на площадях собирались, чтобы обмазаться этой кровью, потому что казнят короля. Это не улучшает его жизнь, человека. Это не делает из нищего хоть немножко состоятельным. Это дает отдушину. Ага, жировал, вот тебе. Вот то же самое сейчас получается в Украине. Именем войны начинают казнить королей. Абсолютно не говоря людям. А причина твоей нищеты – это нынешнее правительство. Это нынешние люди, которые тебя задушили налогами. Которые тебя, наш дорогой гражданин, поставили на таможне 50-километровую очередь. Это они сегодня именем войны добавили тебе налогов. 2% военного сбора теперь. Это они, государство, не построило армию, не сообщила тебе, что война, не вооружила население перед войной. Но зато сейчас отличная отдушина. Так как народ начал уставать от войны, веерные отключения, все разбомблено, мы уже устали ругать Путина. Уже, когда он закончится, когда нам дадут достаточно оружия. Это важные, опять же, вопросы, но это уже последствия. И в этот момент государство, чтобы отвлечь население, а вот вам у Коломойского что-то, приостановим его собственность. Это вообще абракадабра, то, что сказал глава РНБО. Это абракадабра. Мы конфискуем до конца войны. Это что вообще такое? Мы либо конфискуем, и что вы дальше делаете? Если вы не можете приватизировать 3500 государственных убыточных предприятий, то у меня вопрос. А что вы сделаете с национализированным государственным предприятием? И является сейчас оно прибыльным? Потому что вы сейчас национализировали убытки у Коломойского. Вот так вот ему сделали. Или вы национализируете банк какой-нибудь, когда его загнали в долги, он уже ограблен. И вы берете, опять же, на государство все убытки. Так было с Газбанком, так было с Приватбанком. Вначале государство дает вывести деньги на офшор, а потом начинает гонять. И народу что дают? О, Коломойский пострадал. Да, конечно, пострадал. Все пострадали. Весь производительный класс пострадал. Хотя Коломойского я не отношу к производительному классу. Но весь производительный класс в бегах. И он тоже теряет имущество. К сожалению, людям не дают объяснения того, что, ребята, у вас 150 лет война по одной причине.
Вы нищие. А нищих всегда хочет кто-то подобрать под себя. Поэтому Путин себе и возомнил. Нищая коррумпированная страна, мы ее сейчас заберем легко. То же самое Европа думает. Бедные украинцы, мы сюда корпорации пошлем и будем вывозить отсюда имущество. Зерно, руду. То, что 1000 лет назад вывозили. Ничего не меняется. А что туда? А туда какие-то отбросы производства. А вообще украинцы стали отличным воинством. И зазвучали такие слова, как «давайте будем Израилем», вооруженным, все время на войну будем работать, все ходить с автоматами, потому что у нас Путин. Это же уже звучит от правящей элиты, это значит, Путин закроет свою страну, а мы превратимся в военный лагерь с половиной населения, потому что реально производительный класс устал и убегает. Поэтому государство должно заботиться совершенно другими. Не показывать нам очередного расчлененного Коломойского, а дать нам надежду на то, что на территории Украины уже во время войны лучше стало работать. Исчезли эти проверяющие, испарились эти гетмановцы. Вообще президент заговорил другим языком. Не языком войны, а языком мира. Если бы тот же глава РНБО осознал и понял, что опасность от бедности и война от бедности, но им хорошо. Улицы перегорожены, Шелковичная, Грушевская, они сидят как кокони, они поодевали на себя черную форму и говорят людям, как страдать. Идите завалы разбирайте, идите то. А сейчас уже президент, правительство и глава РНБО должны говорить, главная беда украинцев, что они остаются бедными и задавленными государством. И нам надо отскочить как можно дальше от Советского Союза. Чего постсоветская Украина не смогла сделать за 30 лет, народив этих олигархов. Которым мы сейчас, радуемся. И следующие еще будут конфискованы. Еще там Живаго у нас есть. У нас там есть еще, кто там, Куницын, Шмуницын, все есть. Будем у них все забирать. Это все убыточно. Проблема в том, что олигарх существовал только потому, что существует НДС, и он обходит этот НДС. Да, Геннадий Викторович, я уточняющий вопрос по вот этой теме, вот этой национализации до окончания войны. А чем может ответить Коломойский? Ведь вы же... Ничем. Вы же точно как бы один из тех людей, которые неоднократно обсуждали эти войны олигархов, олигархов друг против друга, олигархи против государства. Вот Коломойский же считался, близким и чуть ли не родителем, как бы зеленой команды, власти Зеленского. И здесь, получается, сразу возникает вопрос, а мы увидим какие-то компроматы или какие-то асимметричные ответы, или уже Коломойский, скажем так, ему лапти склеили, и дальше, собственно, будет идти как Этому поколению всему склеили лапы. И тот, кто удачно сбежал за рубеж, тому все хорошо. А кто не успел, не спрятался или, условно говоря, к 11 туз пришел, как Коломойскому и всем остальным олигархам, и они застряли в пространстве. Потому что весь их бизнес построен на том, чтобы построить схему. То есть юридически ограбить государство или других таких же, как ты. Отобрать что-то имущество юридически. Но в этой игре, на чьей стороне играет государство, тот и победитель. И сейчас оно не играет на стороне Коломойского или Фирташа или всех остальных. Потому что народу нужны жертвы. У них очень много имущества. Подошло новое поколение государственников, которые хотят это имущество прибрать, в том числе и к себе, к рукам. Потому что Коломойский сейчас это дойная корова для коррупционной системы, которая будет ему решать вопросы юридически. Поэтому он теперь стал вечным плательщиком. А так как Коломойский не очень любит платить, он будет от этого страдать и умирать. Потому что все время надо доставать деньги, отдавать какому-то юристику. Этот юристик тебя будет дурить и так далее. Лишь обрати внимание, кто привел вообще всю эту власть к власти? Олигархи. Потому что они подумали, вот этим будем управлять, тем будет. И они привели всех юристов из своих офисов. Если ты проанализируешь всю биографию
всех руководителей страны, а также мэров, ты увидишь одна закономерность. Они все юристы из офисов олигархов. Или юристы из офисов иностранных инвесторов. Вот они все теперь там. А теперь представь себе, что в комнате собралось 100 юристов. Они нас запутают, они себя запутают, они крючок на крючок достанут. И в конце концов выиграет тот, кто контролирует на сегодняшний день судебную власть и полицию. Кто у нас контролирует судебную власть и полицию? И доминантов становится всего. Администрация президента. Потому что там конечная точка у судьи. Потому что они напишут кучу крючков, а судья будет выбирать, как позвонят. И будет все законно. В этом и проблема, что у нас государство используется как инструмент, либо как для обогащения, а потом как для ограбления тех же самых, но оно никогда не использовалось как инструмент обогащения граждан. Потому что само государство, оно само себя кормит. Люди вот радуются, когда государству досталась собственность олигархов. Но от этого оно лучше работать не стало. От этого, вот сегодня я прочитал, там выясняется, сколько зарабатывают или получают члены наблюдательного совета государственного приватбанка. Там от 20 до 40 тысяч долларов в месяц во время войны. Они страшно перерабатывают. Они собираются один раз в неделю по скайпу, наверное, откуда-то с Варшавы, и наблюдают. Вспомни Сережу Лещенко на железной дороге. Наблюдательный совет. Наблюдает. 10 тысяч долларов в месяц. На секундочку. Поэтому люди должны осознать, что проблема в государстве, а не в Коломойском. Это государство его создало, его взрастило, и государство же его грабит. Будущее я могу сказать по поведению Зеленского. И Коломойского, и всех олигархов. У Зеленского конфликт с отцом. Всегда. Он сам в интервью сказал, что он так ссорился с папой, что аж тапочком бросал. Это для меня, как для психолога, это знак. Он, когда был КВНщиком, разругался и поссорился в смерть с этим главным КВНщиком, ведущим. И уехал тогда из Москвы. Он приехал сюда, работал у Ахметова и разругался с Ахметовским. Он работал потом у Коломойского и разругался с Коломойским. Он сейчас работает с американцами. И начинает поругиваться с европейцами и американцами. И в этом плане, так как он выбрал себе более весомую фигуру американского президента и всех остальных, и он дружит с ними, то у Коломойского шансов нет. Все, что оттуда скажут, он будет делать. Но сопротивляться командой он будет. В том плане, что они не хотят отдавать судебную ту самую власть. Почему и держится этот Татаров. И если этот Татаров и остальные, они держали всю эту судебную систему для того, чтобы вчера еще кошмарить того же Порошенко, а до этого кошмарили майдановцев, там, то они сейчас вернулись, и они будут кошмарить всех этих. Инструментарий сделан. Юристы, все органы власти сейчас парализованы. Все по телефонному звонку. И поэтому, если из администрации президента будет звонок, что Коломойского завтра арестовать и посадить на 60 дней в тюрьму, его посадят. Если не будет такого звонка, его не посадят. Поэтому вся судьба Коломойского на сегодняшний день в руках администрации президента. Возможно, лично Зеленского. Ну, потому что какая-то благодарность, наверное, должна быть. Да, очень интересно разворачиваются события. Я хотел ваше мнение узнать об этих отключениях света, об энергетической ситуации. Есть уже комментарии Укрэнерго, что в течение 2 недель продолжатся вот эти отключения точно. И точно, скажем так, север Украины будут еще отключать внепланово, экстренно. Многие, конечно, недовольны, но терпят. Бизнес несет колоссальные убытки, потому что ты не выстроишь график работы, много этих причин. На ваш взгляд, вот то, что делает власть в этом вопросе, насколько эффективный этот подход? И этот, еще этот пассаж Кличко, не могу о нем не вспомнить, о том, что в случае чего мы готовы 3 миллиона киевлян эвакуировать, потому что холодно и света нет. Как вы оцениваете ситуацию? Я оцениваю, что большие города выстоят.
Я оцениваю, что перезимовать смогут. И что инфраструктура будет восстанавливаться все больше и больше. Все равно европейцы украинцев не бросят. В конце концов и печки завезут, и греться будет чем. Общая эвакуация такого города, она нецелесообразна. Я не знаю, зачем Кличко это сказал, наверное, от непонимания. У нас ведь проблема в том, что государством управляют люди, которые трудом никогда не занимались. Вряд ли Кличко понимает, как восстанавливается энергосистема. Или Зеленский, да? Это специалисты ДТЭКа знают. Это специалисты, простой электрик, которому он что сказал? Ну, мне трансформатор потрібно, я его тут вкручу. И вопрос поставки этого трансформатора, это вопрос логистики. Как быстро будут доставляться трансформаторы разбитые, да? Кирпичные стенки, они быстро восстанавливаются. Какое-то оборудование, возможно, придется ждать. Но сама система, энергосистема Украины достаточно устойчивая. Ее проблематично так просто распуговать ракетами. И Путин с этим столкнулся. Ракет много, ущерба не так, как он ожидал. По сути, он походил уже со всех козырей. У него, пожалуй, остается только ядерная бомба. Но он ее боится достать даже, расчехлить. Потому что все совсем наблюдают. Поэтому я думаю, что паника вокруг вот этого всего, это болезненно. Я знаю, интернет пропадает, я знаю, отключаются веерные. Но мы в 90-е проходили веерные отключения. Когда тупо целые кварталы отключались от света. Это были 90-е. Они с удивительной легкостью вернулись. Только уже в виде войны. Но это говорит опять о том, что если можно так сказать, у нас была бы частная все, а не у одного олигарха, оно бы работало бы лучше. Если бы эти все государственные предприятия не управлялись государством, а управлялись частными корпорациями, которых надо было сюда запускать пачками, возможно, бы и бомбежек не было. Вот что самое интересное. Потому что, еще раз говорю, что Путин напал на Украину только по той причине, что здесь сильно много государственного. А государственное, значит, коррумпированное. И он себе подумал так, я сейчас все куплю. А теперь он думает, я сейчас все развалю. Но думаю, что не удастся ему противопоставить свои бомбежки европейскому единению. Потому что денег дадут столько, сколько надо. Оборудование поставят столько, сколько надо. И мир показал, что он сейчас очень организованно будет противостоять Путину. И сделает все, чтобы Украина победила. И в данной ситуации, да, это трудно, тяжело, но вот позитивное, что Киев становится сильно защищенным городом. Но все больше и больше у людей приходит понимание, что такая столица получит столько ПВО, что ничего не пролетит. И это хорошо, потому что перед войной, как выяснилось, у нас ничего не было. Небольшое ПВО еще советское, небольшое вооружение, а оказалось только подразделения, те, которые НАТО готовили с Залужным, и смогли воевать, а все остальные не очень. Поэтому вот я думаю, Украина сейчас подошла к тому, что на войне перестали врать. Ну, говорят так, как есть. Либо у нас есть этот Хаймерс, либо его нету. Поэтому я думаю, что не удастся ему, потому что идет война огромных систем. И система европейская, это, я еще раз напомню эти свои любимые цифры, это 23 триллиона долларов ВВП. Плюс добавьте сюда американская 25 триллионов, и в сумме получаем 47 триллионов долларов. Бьются со страной, которая едва сейчас 1,5 триллиона производит. И то для внутреннего потребления. То есть мы видим разницу потенциалов. К сожалению, вся эта разница потенциалов искрит на территории Украины. Но еще раз повторю, в том, что оно искрит на территории Украины, надо делать выводы далеко идущие. И выводы это порочное государство, которое и породило нищету, бедность и, соответственно, обездоленность. Геннадий Викторович, Путин заявил, что лично будет общаться там с людьми, чтобы вот выяснить проблемы мобилизации. Назвал цифры, там 80 тысяч, 50 тысяч как бы в зоне боевых действий, кто-то на полигонах, ну, все, собственно, привел, и к этим цифрам уже и относишься как-то, ну,
с каким-то скепсисом, потому что то Шойгу повторял их неоднократно, теперь вот уже и Путин. Вот эта мобилизация российская, на ваш взгляд, она принесет какие-то плоды с точки зрения эффективности врага? Эффективности нет, но Путин это же живодер и садист. Он жертвует людьми, которых бросает в топку войны, чтобы их побольше поубивало, чтобы гробы пошли. Потому что цель Путина все равно остается прежней. Это закрыть страну для собственной элиты. Закрыть ее железным занавесом. Для этого надо доварить россиян до состояния ненависти к украинцам, к НАТО и ко всему остальному. И если 30% населения понимают, что происходит, и они либо бегут, либо как-то приспосабливаются, понимая, что завтра закроют страну, то 70% населения, и из них большинство, поддерживает войну, согласно воевать до царя Панька, согласно тоже, чтобы была национализация, чтобы государство укреплялось. И в данной ситуации Путин играет этакого доброго царя, который для своего народа. Вот я по пропаганде смотрю, как они его подают. Это добрый правитель, который организовал мобилизацию, вовремя говорит, что не так. Но на самом деле что он делает? Он закрывает страну и проводит мобилизацию, и я думаю, что они перейдут на полную мобилизацию, как только двинутся украинские войска. То есть вся страна становится военным лагерем. Вся страна получает заградительные отряды, и о них тоже уже заговорили в пропаганде России. Пригожинские центры подготовки частных армий – это вот эти заградительные отряды, и даже заговорили, что надо возобновлять работу СМЕРШа. Это говорит о том, что они полностью переходят на военные рельсы. Следующий этап – национализация всей промышленности и перевод ее на военные рельсы. И вот Путин хочет на этом доцарствовать еще десяток лет. Но чтобы доцарствовать, он должен быть заботливым. Вот он и ездит в народ, он заботится. Белгород он эвакуирует. Мы туда еще далеко, нам до него, они уже эвакуируют его. Что уже есть добровольцы эвакуируют, потому что украинцы придут злобные, поубивают всех. Так звучит их пропаганда. Поэтому, когда мы, украинцы, видим, что он делает, это надо понять, что он делает. Потому что он хотел всю Украину отхватить и закрыться. Но отхватил чуть-чуть и хочет закрыться. Ему сейчас говорят, нет, ты этого не отхватишь. Но он все равно хочет закрыться. Потому что слово «закрыться» во всех трех планах. И когда Песков говорит, у нас есть цели, и они будут достигнуты, он говорит о закрытии страны, опускании железного занавеса. И фактически вот эта вся клика хочет передавать власть по наследству. Сколько она может просуществовать? 70 лет. Хорошо, если Украина выберет модель Южной Кореи, потому что она живет с таким же противным соседом, как и мы. Или Гонконга, или Сингапура, то есть страны, которая дала возможность на этой территории бизнесу работать более свободно, чем в Европе. А если государство останется таким, как оно и было, а именем войны тоже займется национализацией и строительством Израиля нам здесь, то это закончится плохо для половины населения украинцев. Те, которые не могут двинуться с мест, они не двинутся. Но будут сидеть в своих городах и чуть-чуть получать денег. А производительный класс весь уедет. И постоянно выдвигая лозунги «дайте нам оружие», «дайте нам финансовую помощь», желательно, чтобы президент Зеленский начал говорить «я вам дам свободу». Народу-герою, то, что он говорил в марте. «Я вам дам столько свободы, сколько ее нет от государства. Я вам дам от государства свободу». Но мы на сегодняшний день наблюдаем, что у нас государство усиливается именем войны. И что силы, которые служили этому государству и являются выгодополучателями, это прокурорские, судейские и чиновники, отлично себя чувствуют в военной форме. Легче перевозить наличку с удостоверением СБУ и под военные нужды. Легче. Легче пересекать границу с удостоверением и с баблом. Поэтому вот эти государства, они уже приспособились. Да, Геннадий... Но нам подкидывают Коломойских, мучаете. Да, Геннадий Викторович. Что мне тот Коломойский? Херсон хочу с вами обсудить. Много об этом говорят. И вот издание «Медуза» пишет, что
скажем так, пока нет решения об отходе россиян из Херсона, но вот уже есть определенные методички, как это может выглядеть, как это препарируют и подадут российскому народу. И вот пишут, например, о том, что для внутренней аудитории это может быть там Украина и НАТО бросят все силы на отвоевывание Херсона, поэтому мы же не можем с НАТО, собственно, воевать. Дальше что? Вести бои в городе это нецелесообразно. Смотрите, какие мы гуманные, мы не разваливаем Херсон, а просто отходим. И еще один момент, тоже очень интересный. Петр I тоже отводил войска до Полтавы, а потом все-таки выиграл. Что на самом деле, вот как вам кажется, будет происходить с Херсоном и вокруг Херсона? Надо нам дождаться окончания выборов в США, потому что, наверное, вот это херсонское направление сильно влияет на выборы. И сейчас администрации Байдена, демократам, не нужны сильно большие треволнения. Они хотят довести избирательную кампанию. Поэтому оно так происходит. Больше обостряют республиканцы. Вот. И, наверное, ждут 8 числа, когда пройдут выборы. И после этого у Путина нет вариантов остаться в Херсоне. Он будет отступать. Вопрос, насколько он... Может, он весь город взорвет. Может быть, он взорвет дамбу. Неизвестно. Но то, что он будет отступать, он будет отступать. Вот мы должны ждать. Но если он выбрал Херсон для того, чтобы ломко хлопнуть дверью и показать, вот это будет на остальной территории, где я буду выходить, поэтому не суйтесь сюда, давайте договариваться на холодный мир. Ну, то есть перемирие холодное. Я напомню, что Северная Корея в холодном перемирии живет до сих пор. Мирного договора не подписано. Они по этой параллели как разделились, демаркационная линия и все. И они живут по временному мандату этого договора. Но это не мир. Это вот это прекращение огня. И он хочет эту линию поставить как можно дальше от своей границы. Что не хотят американцы. Так как они хотят его наказать, ну, в смысле вытолкнуть отсюда, то они должны жестко нападать. Ну, то есть стрелять так стрелять, уничтожать так уничтожать. Но принято решение американцами душить медленно. Но выталкивать я думаю, что Салливан приезжал только с одной целью, убедить Зеленского, что все идет правильно, и требуй своего. На уровень 91 года. Даже не 24 февраля. Ну, то есть не договорники, как не договорники. Некоторые... Да никто... Надо понимать англосаксов. Они решают вопрос и идут до конца. Их махина позволяет. Берегут людей, берегут деньги, планируют медленно, но доходят до конца. Они будут ждать 50 лет. Они дойдут все равно до конца. Потому что главная цель вот во всей этой войне с Путиным на территории Украины в том числе, это прекращение ядерного вооружения. Потому что всех это достало. Надо убрать вначале одну страну с ядерным вооружением, потом с другой, разговаривать с позиции силы экономики, запрет полный на ядерное вооружение всем. И к этому они будут вести. И Путин будет, или его режим, или последующая Россия будет первой страной, которую разоружат. И они к этому медленно идут. Что Путин делает, я уже сказал. Он хочет закрыться и сказал, вот я вот здесь сижу, если что, навоняю. Все. А ему больше ничего не остается. Сильно отстал. Да, понятно. Геннадий Викторович, спасибо вам большое за то, что уделили время и ответили на мои вопросы. Счастливо. Друзья, пожалуйста, подпишитесь на мой канал. Геннадий Балашов будет также отмечен как пользователь YouTube. Переходите, подписывайтесь, смотрите видео и у него на канале. Ставьте лайк под этим видео и пишите свой комментарий. Ну и, конечно, самое главное, берегите себя. Увидимся.